Сегодняшнее богослужение представительной молитвой помолится Ремнант Тейн. 사랑이 많으신 하나님 아버지, 오늘도 하나님께 예배 드릴 수 있는 하나님의 백성으로 불러주심에 감사드립니다. Бог Отец, я благодарю Тебя за то, что и сегодня Ты призвал нас. Сегодня мы можем преподносить богослужение как народ Царства Божьего. 이 시대의 재앙을 막는 것이 예배라고 말씀하신 하나님, Бог Отец, Ты сказал нам, что путь остановить бедствие в эту эпоху – это богослужение. 우리의 예배가 습관적인 예배, 형식적인 예배가 되지 않고 정말 하나님을 구하고 하나님을 바라보는 예배가 되어지게 인도해 주시옵소서. Господь, пожалуйста, Ты веди нас так, чтобы мы не преподносили богослужение по привычке, это не стало обыденностью, но чтобы мы преподносили богослужение, ища Тебя и получая благодать. 자기의 피로 영원한 속죄를 이루신 예수 그리스도만으로 모든 것이 채워지는 예배가 되게 하여 주시옵소서. Господь, благослови, чтобы это богослужение стало таким, когда Христом восполняются все наши нужды. 그리고 우리의 삶도 그리스도만으로 완전한 축복을 누리게 하여 주시옵소서. Бог, и Ты помоги нам наслаждаться полноценно благословением Христа. 지금 이 코로나19 사태를 통해 나의 하나님, 나의 그리스도를 만나는 개인 집중 예배를 회복하게 하여 주시옵소서. Господь, хоть и сейчас есть этот вирус корона, но помоги, чтобы во время этого богослужения Ты стал нашим Богом, Ты стал нашим Христом. 우리 러시아권 제자들을 복음 속으로 불러주심에 감사드립니다. Бог Отец, спасибо Тебе за то, что Ты призвал наших драгоценных верующих как учеников. 이분들을 통하여서 가정과 가문과 나라와 전 세계가 그리스도의 빛으로 살아나게 하여 주시옵소서. Бог, благослови, чтобы через наших драгоценных русскоязычных верующих получили спасение ихние семьи, ихние роды, ихние страны, и по всему миру через них засиял свет Христа. 예배를 시작하는 시간입니다. 흩어져서 드리는 예배 현장에 2배로 성령의 역사를 부어 주시옵소서. Господь, сейчас начинается богослужение, и мы по своим местам действия сейчас преподносим богослужение. Дай нам Духа Святого вдвойне. 말씀 전하시는 최상국 목사님과 통역하시는 보바 전도사님께 오직 복음만 전달되어지도록 성령의 충만함을 주어 주시옵소서. Господь, наполни Духом Святым проповедующего слова пастора Чесангуга, а также проповедника Вову, чтобы они передавали и были наполнены только Евангелием. 우리를 통하여 237 나라와 재앙을 막으시고 회복하실 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Я молюсь именем Иисуса Христа, который через нас остановит все бедствия и все восстановит. 아멘. 출애굽기 12장 1절에서 14절입니다. Итак, сегодняшнее Божье Слово – это Исход 12 глава, с 1 по 14 стихи. 출애굽기 12장 1절에서 14절. Итак, давайте с вами посмотрим. Это Исход 12 глава, с 1 по 14 стих. 같이 읽겠습니다. Давайте все вместе прочитаем. «И сказал Господь Моисею и Аарону в земле египетской, говоря, месяц сей да будет у вас началом месяцев, первым да будет он у вас между месяцами года. Скажите всему обществу сынов Израилевых, в 10-й день сего месяца пусть возьмут себе каждый одного агнца по семействам, по агнцу на семейство. А если семейство так мало, что не съест агнца, то пусть возьмет соседом своим, ближайшим к дому своему, по числу душ, по той мере, сколько каждый съест. Расчислитесь на агнца. Агнец у вас должен быть без порока, мужеского пола, однолетний. Возьмите его от овец или от коз, и пусть он хранится у вас до 14-го дня сего месяца. Тогда пусть заколет все его собрание общества израильского вечером, и пусть возьмут от крови его и помажут на обоих косяках и на перекладине дверей в домах
где будут есть его. Пусть едят мясо его в сию самую ночь, испеченное на огне, с пресным хлебом, с горькими травами, пусть едят его. Не ешьте от него недопеченного или сваренного в воде, но ешьте испеченное на огне, голову с ногами и внутренностями. Не оставляйте от него до утра, но оставшись от него до утра сожгите на огне. Ешьте же его так. Пусть ваши чресла будут припоясаны, обувь ваша на ногах ваших, и посохи ваши в руках ваших. И ешьте его с поспешностью. Это Пасха Господня. А я в сию самую ночь пройду по земле египетской и поражу всякого первенца в земле египетской, от человека до скота, и над всеми богами египетскими произведу суд. Я Господь, и будет у вас кровь знамением на домах, где вы находитесь, и увижу кровь, и пройду мимо вас, и не будет между вами язвы губительной, когда буду поражать землю египетскую, и да будет вам сей день памятен, и празднуйте его онный праздник Господу во все дни, во все роды ваши, как установление вечное празднуйте его. 아멘. 제가 러시아어를 좀 읽을 수 있으면 좋겠습니다. Да, очень хорошо, что мы сейчас подготовили все на русском языке. 네, 오늘 제목은 재앙이 들어오지 못하는 유월절 어린 양의 피입니다. Итак, сегодняшняя тема – пасхальная кровь Агнца, которая не позволит войти бедствию. 우리 러시아 식구들 교회에 많이 오고 싶을 줄 믿습니다. Я верю, что все вы, наши драгоценные русскоязычные верующие, очень хотите прийти в церковь. 여러분 예배가 이 화면을 통해서 예배를 드리다 보니까 많이 집중이 안 되어지고 그럴 수도 있습니다. И, конечно, возможно, среди вас есть те, которые не могут живые преподносить богослужение, поэтому не получается сосредоточиться как следует. 화면 보니까 집중 안 된다. 그거 다 거짓말입니다. Но вот если кто-то из вас злится, что не может сосредоточиться, то это неправда. 여러분 영화 볼 때 집중 안 됩니까? Вот, вы же, когда смотрите кино, у вас не получается сосредоточиться? 여러분 드라마 볼 때 집중 안 되십니까? Вот вы, когда смотрите какую-то интересную там, фильм, какую-то драму, неужели вы не сосредотачиваетесь? 그렇게 생각한다면 우리가 화면으로도 충분히 집중할 수 있죠. То есть, на самом-то деле, чтобы даже если мы смотрим что-то, мы можем сосредоточиться. 중요한 것은 우리의 마음과 우리의 중심입니다. Самое важное – это где мое сердце, где моя сосредоточенность. 하나님은 영과 진리로 예배하는 자를 찾으신다 말씀하셨습니다. Есть такое слово, что Бог ищет себе поклонников, и Бог ищет себе поклонников в духе истины. 혹시 지금 이불 깔고 누워서 이 예배를 드리고 계신 분 계십니까? Вот у меня вопрос. Возможно, есть ли те, которые сейчас под одеялом преподносят богослужение? 혹시 체육복 입고 편하게 이렇게 누워서 계시는 분 안 계시겠죠? Да, наверное, есть и те, которые сейчас так удобненько разлеглись на диване и преподносят богослужение. 비록 집에서 예배를 드리지만 아마 이 시간이 적어도 한 주나 두 주는 더 계속되어질 것 같습니다. И да, вот сейчас мы с вами не можем преподносить богослужение, и, скорее всего, такая ситуация будет длиться еще несколько недель. 우리 블라디보르 씨처럼 예배 시간 전에 1시간 주무시고 집중할 수 있는 그런 상태를 가지고 예배에 참석하시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы все, как сказал Владимир, перед богослужением часок поспать, чтобы мог сосредоточиться. Желаю, чтобы так сосредоточенно преподносили богослужение. 교회에 오신다 생각하시고 씻으시고 그리고 옷도 갈아입으시고 그리고 예배 드릴 수 있는 환경을 만들어 놓고 그리고 예배를 준비하시기 바랍니다. Да, хоть вы и думаете, да, было бы хорошо прийти в церковь, но и тем не менее, я желаю, чтобы до богослужения и во время богослужения вы готовили атмосферу, вы все убирали, вы готовились и преподносили богослужение. 저도 주일 예배는 화면으로 드립니다. 화면으로, 인터넷으로 드린다고. Я тоже вот в нашей церкви воскресное слово я тоже по интернету передаю. 집에서 우리 하나교회 본교회 신봉준 목사님 메시지를 제가 듣습니다. И вот я тоже, к примеру, вот есть главная церковь, церковь Хана в Тегу, и тоже проповедь главного пастора я тоже смотрю по интернету. 아침에 일어나서 머리를 감고 면도하고 그리고 양복을 입고 앉아서 예배를 드립니다. Что я делаю? Вот я утром встаю по воскресеньям, умываюсь, бреюсь, одеваю костюм, сажусь и слушаю проповедь. 우리는 인터넷으로 예배 드린다면 뭔가 이렇게 가볍게 예배를 생각할 수 있습니다.
То есть, ну, возможно, можем подумать, ну что здесь такого, мы сейчас по интернету сидим, слушаем слово, то есть можно так легкомысленно об этом подумать. 지금 씻으러 가지 마시고 지금은 그냥 집중하시기 바랍니다. Ну, в общем, я желаю, что вы сейчас не расслаблялись, а сосредоточились на богослужении, хоть вы и дома находитесь. 하나님은 우리에게 항상 좋은 것을 주기를 원하십니다. Бог всегда желает дать нам самые лучшие вещи. 하나님은 분명히 자신의 절대적인 주권 아래 이 세상을 움직여가고 계십니다. Бог, Он сейчас в своем суверенитете, в своей власти управляет всем в этом мире. 우리가 당하는 모든 일과 문제, 사건, 그 속에는 하나님의 분명한 계획이 있습니다. И внутри наших проблем, обстоятельств, внутри нашей работы обязательно есть Божий план. 그 계획은 선하신 계획입니다. И вот этот план – это добрый план для нас. 그 계획은 우리에게 희망을 주고 미래를 주기 위한 계획입니다. Это Божий план для того, чтобы дать нам будущность, для того, чтобы дать нам надежду. 우리가 모든 일에 이것을 인정하고 볼 수 있어야 됩니다. И нам нужно, поэтому нам необходимо все, что происходит в нашей жизни, принимать. 이것을 인정하지 않으면은 우리는 갑작스럽게 닥치는 그러한 문제와 사건들 앞에 두려워하고 염려하게 되어 있습니다. Потому что если мы не будем принимать, что все находится внутри Божьей власти, тогда какие бы ни были ситуации, какие-то проблемы произойдут, мы постоянно будем бояться, либо же переживать. 그래서 우리가 항상 인정해야 될 것은 하나님을 인정하고 하나님의 선하신 계획을 인정하셔야 됩니다. Поэтому нам надо всегда принимать Бога, Его власть и принимать все, что происходит, потому что в этом есть Божий план. 지금 우리나라뿐만 아니라 전 세계에 재앙이 닥쳤습니다. И сейчас не только в нашей стране, но по всему миру сейчас происходят различные бедствия. 온 세계가 지금 벌벌 떨고 있습니다. То есть сейчас весь мир, он трясется из-за различных событий. 그렇게 우리나라와 좋은 관계를 맺으려고 애쓰던 나라들이 이제 우리나라 국민들을 받아들이지 않습니다. И вот наша сторона тоже, мы не рассчитывали, что мы примем на себя вот такой удар со стороны вот этого бедствия, которое сейчас происходит. 전 세계에서 한국 사람이라면은 거리를 두고 싶어합니다. 거리를 두고 싶어. И сейчас из-за того, что вот происходит в Корее, сейчас мир, он не хочет принимать корейцев больше, то есть он закрывает двери для корейцев. 거기다 대구 사람이다. 진짜 벌레 보듯이 봅니다. И вот если, ну даже здесь в Корее, если кто-то говорит «я с Тегу», то все, уже этого человека сторонятся. 지금 상황이 참 많이 안 좋습니다. Значит, сейчас, ну, такое очень нехорошая ситуация. 지난주 말씀드렸던 것처럼 그렇지만 우리는 이미 답을 가지고 가는 걸음입니다. Но как уже было сказано на прошлой неделе, что у нас уже есть ответ насчет этих бедствий, поэтому нам надо, имея этот ответ, просто идти вперед. 재앙처럼 보이지만 하나님은 그 속에 선하신 계획을 우리에게 주고 계시는 것입니다. И хоть это кажется как бедствие, но Бог нам дает внутри этого бедствия что-то хорошее. 역사 속에 일어났던 모든 저주와 재앙은 결코 저주와 재앙으로 끝나지 않았습니다. Значит, в истории, если мы посмотрим, были различные бедствия, происшествия, но это не было как бедствие на самом-то деле в итоге. 복음의 진보와 그리고 진짜 하나님의 생명의 역사가 일어나는 발판이 되어졌습니다. Все вот эти бедствия, трудности, они стали основанием для того, чтобы провозглашать Евангелие. 오늘 본문의 내용도 마찬가지입니다. И также мы сегодня сослались на сегодняшнее место из Писания. 오늘 본문은 이스라엘 민족들이 애굽이라는 나라의 노예로 살던 시대였습니다. Вот если вы посмотрите сегодняшнее место из Писания, то здесь израильский народ, он стал рабами в Египте. 이 사람들 노예로 살다가 하나님의 시간표에 따라 이제 그 노예된 상태에서 해방되어지는 내용을 오늘 이야기하고 있습니다. И в сегодняшнем месте Писания о чем говорится? Израильский народ, будучи рабами в Египте, но в их жизнь пришло Божье расписание, чтобы их освободить из рабства. 이스라엘 민족이 이 애굽에 들어가게 되어진 계기는 바로 요셉의 때에 먹을 게 없어서 그래서 먹을 걸 구하려고 그 이집트에 들어가게 되어진 겁니다. И вот как Израиль
стал рабом в Египте, значит, все началось с Иосифа, потому что когда не было еды, был голод, Иосиф, он в Египте продавал зерно, и очень много людей приходило в Египет, и потом пришло и много израильтян. 요셉은 당시에 그 애굽의 총리였죠. И вот Иосиф, он стал в Египте премьер-министром. 애굽의 총리였을 때에 그 요셉의 가족들을 애굽으로 이민시켰습니다. И через Иосифа, который стал премьер-министром в Египте, потом через него его семья пришли в Египет и стали гражданами Египта. 그렇게 해서 이 이스라엘 민족들이 애굽에 들어가게 되어졌습니다. То есть вот таким вот образом израильский народ вошел в Египет. 그때 들어간 숫자는 요셉의 가족들이 한 70명 정도 이집트에 들어가게 되어졌습니다. Вот в самом начале, когда семья Иосифа вошли в Египет, их было только 70 человек. 그때부터 오늘 본문 요 시간까지 한 430년 정도 기간이 걸렸습니다. И вот с момента, когда израильский народ, семья Иосифа вошли в Египет, и до сегодняшнего места Писания, которое мы прочитали, здесь между ними промежуток в 430 лет. 이스라엘 백성들이 처음부터 노예로 애굽에 들어간 것은 아닙니다. Значит, израильский народ в самом начале, они не вошли в Египет как рабы. 왜 하나님은 이스라엘 백성들을 애굽에 들어가게 하셨습니까? Но почему Бог сделал так, что израильский народ, он вошел в Египет? 들어가서 결국 노예가 되었기 때문에 우리가 많이 생각하는 게 이스라엘 민족들이 재앙을 당해서 그러니까 하나님께 벌을 받아서 그런 게 아닌가라고 생각을 합니다. Если мы так подумаем, ну что, Бог сделал так, чтобы они вошли в Египет и стали рабами, если так будем думать, тогда очень печально об израильском народе. 이스라엘 민족이 애굽에 들어간 것은 죄에 대한 벌이 아닙니다. Бог, Он не просто так сделал, что они вошли туда, чтобы быть меньшинством и потом стать рабами. 재앙도 아닙니다. И это не бедствие было Божьим планом. 하나님의 절대적인 주권 속에서 하나님의 언약의 성취의 걸음이었습니다. Значит, то, что они вошли в Египет, это было Божьим планом для того, чтобы совершить завет. 야곱의, 그러니까 요셉의 증조 할아버지 알아요? 할아버지? 이삭? 야곱의 할아버지가 아브라함입니다. значит, 요셉의 아버지가 야곱이고 야곱의 할아버지가 아브라함입니다. Значит, отец Иосифа – это Яков, а дед Иакова – это был Авраам. 하나님이 아브라함을 택하셨습니다. Бог, Он избрал Авраама. 이 아브라함부터 시작되어진 민족이 바로 이스라엘입니다. И вот Израиль, он откуда начался? Он начался с Авраама. 하나님이 아브라함에게 약속을 주셨어요. Вот Бог Аврааму дал обещание. 네 자손들로 하여금 내가 큰 민족을 이루겠다. Сказано, что я через тебя произведу великий народ. 네가 밟는 모든 땅을 내가 네게 주겠다. И я дам тебе во владение земли. 하나님 그 약속을 주셨습니다. То есть Бог дал такое обещание. 그러면서 하나님이 그 약속에 대한 증거로 언약을 아브라함과 맺으셨습니다. И как обещание, которое было дано Аврааму, Бог вот это обещание начал совершать. 그게 창세기 15장에 나오는 내용입니다. Вот Бытие 15 главе об этом говорится. 이스라엘 민족을 하나님이 애굽의 노예로 삼기 위해서 보내신 것은 결코 아닙니다. То есть точно можно сказать, что Бог не отправил Израиль в Египет, чтобы они там стали рабами. 하나님은 이들을 풍족한 땅에 거하게 하셔서 큰 민족을 이루어서 하나님이 주실 약속의 땅을 차지하도록 하기 위해서 애굽에 들어가게 하신 겁니다. То есть Бог, Он сделал так, что Израиль вошел в Египет для того, чтобы совершить обещание, чтобы они стали большим народом, чтобы они получили землю. То есть, чтобы это совершить, Бог их отправил в Египет. 요셉이 그 당시에는 어마어마한 총리였습니다. И вот ради того, чтобы это совершилось, сам Иосиф, он стал премьер-министром. 왕은 바로였지만 바로보다 더 힘이 있는 사람이 바로 요셉이었습니다. Вот был фараон, и после фараона, который имел вот великую власть, это был Иосиф. 이 요셉 때문에 사실 애굽은 7년의 흉년 가운데서도 살아남을 수 있었습니다. И вот, честно говоря, благодаря этому Иосифу, когда Египет был
внутри 7-летнего голода он не погиб, а наоборот, он еще стал могущественнее. 요셉 때문에 애굽은 어마어마한 부를 비축할 수 있었습니다. И потом, после 7-летнего голода, благодаря Иосифу, Египет стал сильной державой, богатой державой. 그런데 시간이 지나서 이 요셉을 알지 못하는 왕이 나게 된 겁니다. Но потом, как написано, прошло время, и восстал другой фараон, который не знал Иосифа. 이 왕이 보니까 이 이스라엘 민족들이 고센 땅이라는 곳에 모여 사는데 이 민족이 점점 많아지는 겁니다. И вот потом вот этот фараон, который не знал Иосифа, он восстал, и он увидел, что народ израильский, он сильно расплодился, и он захотел его притеснять. 가만히 놔뒀다가는 이 애굽에 상당한 위협이 될 정도로 이렇게 민족이 커진 겁니다. То есть было написано, что если сейчас не остановить израильский народ, тогда он бы стал бы больше и могущественнее, чем египетский народ. 그래서 이 이스라엘 민족을 억누르기 시작했습니다. Поэтому вот этот фараон начал угнетать израильский народ. 그래서 이제 노예가 되어진 것이죠. То есть вот таким вот образом они постепенно стали рабами. 역사적으로 보면 한 300년 정도는 이스라엘 민족들이 애굽에서 참 풍요롭게 살았습니다. Вот если посмотреть историю, то в течение 300 лет израильский народ очень хорошо жили обильно в Египте. 마지막 한 100년 동안 이스라엘 민족들이 노예가 되어진 Но 것이죠. последние 100 лет они жили уже как рабы. 그럼 이스라엘 민족들이 왜 노예가 되었느냐? Но тогда вопрос, почему израильский народ стал рабами? 애굽에 처음 들어갈 때는 귀빈 대접 받으면서 그렇게 들어갔어요. То есть они же не вошли в Египет с самого начала в таком печальном состоянии. 그런데 한 300년이 지나면서 이제 노예가 되어진 겁니다. Но вот прошло 300 лет и стали рабами. 왜 이렇게 이스라엘 민족들이 노예가 되어졌을까? Почему таким образом израильский народ стал рабами? 물론 복음을 놓치고 언약을 놓쳤기 때문이기도 합니다. Я так думаю, что они упустили Евангелие, из-за этого они стали рабами. 그리고 또 하나의 이유가 있다면 이들이 그 노예된 상태에서 정말 자유와 해방을 갈망하도록 하나님이 그 상황을 만드신 것입니다. И Бог специально сделал, чтобы они искали Бога, желали Бога внутри вот таких вот сложных обстоятельств, будучи рабами и желающими получить освобождение. 여러분 한번 생각해 보시기 바랍니다. Вот я желаю, чтобы вы подумали сейчас один раз. 여러분 이 한국 땅에 오셨습니다. Вот вы приехали сюда, в Корею, 이 한국 땅에서 부족함 없이 정말 풍요롭게 잘 살고 있다 생각해 보세요. и вот сами подумайте, вот вы живете здесь сейчас обильно, без всяких там переживаний, хорошо живете здесь. 그런데 여러분들 나라는 여러분 고국은 가면 너무나 힘들고 어려운 상황인 걸 알고 있다고 생각해 보세요. И вот, но вы, наверное, знаете, что в ваших странах люди, которые там живут, они тяжело живут, в трудностях. 그럼 여러분 고향으로 가시겠습니까? Но вы тогда, вот зная, что там тяжело на родине, вы туда поедете? 아마 안 가실 겁니다. Наверное, не поедете. 제가 예전에 미국에 사역을 갔을 때가 있었습니다. 미국에. Вот я одно время жил в Америке. 미국에 갔을 때에 어떤 한 집사님이 자기는 꼭 한국으로 돌아가고 싶다고 Вот 이야기했습니다. там был один диакон, и вот я с ним разговаривал, и он говорил, я так хочу поехать опять в Корею. 왜 그러냐면 미국에 오면 뭔가 풍요롭고 잘 살 줄 알았던 겁니다. Почему? Потому что он знал, что там в Америке живут хорошо, и поэтому он туда поехал. 근데 너무 고생을 많이 하셨어요. Но, приехав туда, он там очень много страдал, прошел через большие трудности. 그리고 비자도 없습니다. И потом- 영주권도 없습니다. И нет этого, гражданства не дают. 불체자죠. То есть вот такая вот печальная ситуация. 그러다 보니까 얼마나 마음에 두려움이 있겠습니까? То есть, ну, представьте, насколько у него было переживаний различных, много в сердце. 그러니까 집에 가고 싶은 거예요. И поэтому он хотел вернуться в Корею. 근데 반면에 다른 분을 제가 만났습니다. Но потом я встретил другого человека с абсолютно другой ситуацией. 다른 분은 그곳에서 아주 안정된 직장에서 크게 성공한 분이에요. Вот был там другой человек, вот он в Америке преуспел, он очень хорошо там так утвердился. 그분은 한국 절대 안 간다고 합니다. И вот он вообще не хотел возвращаться в Корею. 미국이 얼마나 살기 좋은 나라인지 아냐라고 이야기합니다. И вот он говорил, вот Америка удивительная страна какая. 이스라엘 민족들이 만약에 계속해서 이러한 풍요로움과 또 안락한 삶을 살았다면 절대 애굽에서 나갈 생각을 하지 않았을 겁니다. Вот израильский народ, они тоже, наверное, жили в Египте, так жили хорошо, поэтому у них не было никаких мыслей вернуться в Израиль.
하나님이 노예가 되게 하신 거예요. Поэтому Бог сделал их рабами. 노예가 된 것 자체는 너무나 큰 재앙이고 저주입니다. Почему? Потому что само положение быть рабом – это уже бедствие, это уже печально. 이스라엘 민족들이 바라볼 때 너무나 견딜 수 없는 큰 고통입니다. И вот для самого израильского народа быть рабами было очень тяжело. 하지만 하나님은 그들을 꺼내서 가나안 땅에 들어가기 위한 계획을 가지고 계셨던 겁니다. И тем не менее у Бога был план вывести их из Египта и ввести их в землю ханаанскую. 그래서 이들을 노예 상태로 만드신 거예요. Поэтому Бог сделал так, что они стали рабами там. 물론 복음을 놓쳤고 언약을 놓친 것 이유도 있습니다. И, конечно же, есть причина, что они упустили Евангелие, они упустили завет, и поэтому стали рабами. 단지 그 이유 때문에 형벌을 주기 위한 벌을 주기 위한 재앙이 아니라는 겁니다. Но это они, не то, что Бог оставил их, и поэтому они были брошены Богом и страдали. 우리가 많이 신앙생활하면서 제일 착각하는 게 뭐냐니까 내가 뭘 잘못해서 하나님 내게 벌 주시지 않을까라는 생각이에요. Вот самое большое заблуждение в жизни веры. Вот я сейчас нахожусь в таком тяжелом положении, потому что я что-то сделал неправильно, я допустил ошибку. 하나님은 우리가 죄를 지을 수밖에 없는 나약한 존재인 건 하나님이 이미 알고 계십니다. Бог он уже знает, в тяжелом состоянии нахожусь, что я живу внутри проклятий, в бедствиях. 우리의 연약함을 알고 계신다는 И 거예요. Бог знает, что я слабый. 그것 때문에 하나님이 그냥 벌을 주시느냐? 절대 아닙니다. Но Бог, Он не оставил меня просто так, чтобы я страдал. 그 이면에 하나님은 우리에게 선한 계획을 가지고 계시다는 거예요. То есть, хоть я и нахожусь в этих тяжелых обстоятельствах, но у Бога есть добрый план относительно меня. 하나님 우리에게 희망을 주고 미래를 주기 위해서 우리에게 재앙을 주시는 겁니다. И Бог, Он дал нам вот эти бедствия для того, чтобы потом дать нам и надежду, и будущее. 애굽에서 노예의 상태에 이르게 해서 이들이 견딜 수 없어서 빨리 애굽에게서 나가고 싶은 마음을 하나님 주신 거예요. То есть Бог, Он сделал так, что израильский народ стал рабами, и потом у них появилось сердце захотеть выйти из этого рабства. 그렇게 해서 어디로 가나안 땅으로 약속의 땅으로 하나님 들어가게 하시는 겁니다. И тогда куда выходить? В землю Ханаан, о которой Бог уже давно им пообещал. 하나님은 우리에게 선한 계획을 가지고 계십니다. У Бога добрый план относительно нас. 코로나 때문에 지금 세계 경제와 또 모든 것들이 지금 거의 마비가 되어졌습니다. И вот сейчас по всему миру из-за вот этого вируса и экономика страдает, и различные трудности есть. 우리가 너무 많은 것을 잃어버리는 것처럼 보여집니다. И, возможно, кажется, что вот, огромные потери для нас. 그렇지만 그게 아닙니다. Но это не так. 하나님은 더 큰 은혜와 축복을 예비하고 계십니다. Бог, Он среди этого приготовил для нас еще большую благодать и еще большее благословение. 그래서 지난주에 말씀드린 것처럼 그리스도 붙잡고 끝까지 견디는 자는 구원을 얻는다 말씀드렸어요. Поэтому я сказал на прошлой неделе слово, что Бог дал нам Христа, поэтому нам надо держаться за Христа до самого конца. 이런 노예의 상태 가운데 이들이 하나님을 간절히 찾기 시작했습니다. И вот израильский народ в таком печальном состоянии, они искренне желали найти Бога. 출애굽기 3장 7절에 보면은 이들이 그들의 이 노예된 상태에서 하나님께 부르짖었다라고 되어 있습니다. Вот если вы посмотрите Исход 3 главу, 7 стих, написано, что у них был вопль к Богу, и они скорбели, и Бог это знал. 그 소리를 하나님이 들으시고 이들을 가나안 땅에 애굽 땅에서 이제 건져내시기로 하나님이 마음을 정하셨습니다. И вот здесь написано, что Бог увидел эти страдания, и поэтому Бог захотел вывести израильский народ в землю Ханаан. 하나님이 이들을 애굽 땅에 노예되어진 상태에서 건져내기 위해서 10번의 재앙을 내리셨습니다. И для того, чтобы их вывести в землю Ханаан, Бог, Он произвел 10 бедствий в Египте. 첫 번째부터 9번째까지 재앙은 이들을 나오게 하는 그러한 계기가 되지 못했습니다. Значит, вот с 1 по 9 вот эти бедствия, которые были в Египте, это то, что Египет не ожидал вообще. 마지막 10번째 재앙이 바로 첫째 난 장자의 죽음이었습니다. Но самое страшное было это 10-й, когда умер каждый первенец в каждом доме, и люди, и скоты. 이 첫째 난 것을 하나님이 죽이겠다 그렇게
말씀하시면서 이스라엘 민족들에게는 살 수 있는 길을 열어주셨습니다. Вот Бог сказал, что я убью каждого первенца среди людей и скота, а потом Бог дает путь израильскому народу, как им не умереть. 그 사건이 바로 오늘 본문에 나오는 유월절 사건입니다. И вот этот путь быть спасенными, это и есть событие Пасхи. 저주와 재앙 가운데 하나님은 하나님의 백성들을 지키십니다. То есть Бог среди бедствий и трудностей, Бог свой народ защищает. 하나님은 우리의 아버지가 되셔서 우리의 생명을 하나님은 지키십니다. Бог, Он наш Отец, Бог нам дал жизнь, и Он защищает нас. 하나님의 백성을 보호하시고 재앙 가운데서 보호하시고 끝까지 지키십니다. То есть Бог, Он свой народ среди бедствий защищает и берет ответственность до самого конца. 하나님 이 이스라엘 민족들을 보호하시기 위해서 먼저 유월절에 대한 그러한 약속을 주셨습니다. И для того, чтобы вывести народ израильский из Египта, сначала Бог дал им слово относительно крови Агнца. 3절, 4절 말씀에 보면은 이들이 양을 취할 것을 말씀하고 있습니다. Вот если вы посмотрите 3-4 стихи, здесь сказано, что необходимо взять Агнца по семействам. 너희 각자가 어린 양을 취하라 말씀하죠. Вот сказано, возьмите каждый себе одного Агнца. 각자가 어린 양을 취하라. Написано по семействам, каждый. 근데 이 양을 취하는 기준이 있습니다. Но есть условия, какого Агнца брать. 4절 끝에 보면은 각 사람이 먹을 수 있는 분량에 따라서 양을 계산해라 되어 있습니다. Вот 4 стих сказано, возьмите по той мере, сколько каждый съест. 만약에 우리 가족이 10명이다. Вот, к примеру, у меня в семье 10 человек. 그러면 우리 10명이면 어린 양 한 마리를 먹을 수 있다. И вот мы так говорим, вот мы можем съесть одного Агнца, нас 10 человек. 그럼 그 집은 양 한 마리를 잡으면 됩니다. Значит, нам надо взять только одного Агнца. 근데 만약에 우리 집에 애가 하나밖에 없고 우리 집이 세 식구다. 3명이다. А, к примеру, у нас в семье только 3 людей. 양 한 마리 잡으면 다 못 먹어요. Вот мы возьмем какого-то Агнца, все скушать не сможем. 그런데 우리 보바 전도사님 집에 보니까는 식구가 7명이에요. 7명. А, к примеру, у Вовы 말씀대로 проповедника 7 человек в семье. 말씀대로 5명 놓을 겁니다. 그러니까 10명이 되는 거죠. 그래서 두 가정이 합쳐서 이제 양 한 마리를 잡는 И 겁니다. вот все вместе нас 2 семьи 10 человек, поэтому нам надо на 2 семьи взять одного ягненка. 그 양을 바로 잡지 않고 4일 동안 놔뒀다가 14일째 되는 날에 그 양을 이제 잡습니다. И вот надо взять вот этого Агнца в течение 10 дней, его есть. 그 양은 5절 말씀에 보니까 흠 없고 1년 된 수컷으로 양이나 염소를 잡으라 말씀합니다. И как сказано в 5 стихе, Агнец должен быть без порока, мужеского пола, однолетний. 1년 정도 된 양이나 염소는 가장 왕성할 때라고 이야기합니다. Значит, что имеется в виду однолетний? Это значит, он чистый, он без порока. 그런 흠이 없는 깨끗한 그리고 혈기왕성한 양을 잡으라는 겁니다. То есть сказано, возьмите вот этого чистого, без порога, мужеского пола Агнца. 그 양을 이제 4일 지난 후에 6절에 날 앞에 보면 아까 보지 않았습니다. 3절에 보면 이달 열흘에 이달 10일에 양을 잡아서 오늘 6절에 보니까 이달 14일까지 간직했다가 양을 잡으라라고 이야기합니다. Да, вот сказано, что надо взять, вот 6 стих его, и до 14 дня его, пусть хранить, не есть его, а потом заколоть и съесть. 그 양을 잡을 때 이제 피를 다 받습니다. И вот если вы заколите этого агнца, кровь появляется. 피를 받아가지고 이걸 이제 그 풀에다가 묻혀서 문 기둥에 칠하고 문 인방에 칠합니다. И вот вы берете вот эту кровь, и тогда мажете на косяках дверей, то есть вот эти верхняя плитка и по бокам. Надо было помазать двери. 피의 양은 사실 중요치 않습니다. 피의 양은 중요치 않습니다. Значит, вот здесь самое важное – это кровь ягненка. 피 자체가 중요한 것입니다. Сама кровь, вот это что важно.
이 피를 바르고 이제 뭐 하느냐? 7절 말씀에 피를 바르라 나오죠. Вот смотрите, в 7 стихе вот здесь сказано, возьмите кровь, помажьте на косяках, на перекладине. 피를 다 빼고 나면 이제 고기는 어떻게 하느냐? Вот взяли кровь, помазали, а что делать с мясом? 고기는 9절, 10절에 보면은 8절에 나옵니다만 8절 말씀이 없는데요. 고기를 불에 구워서 무교병과 쓴 나물과 함께 먹으라 말씀합니다. Вот тут как сказано в 8 8절. сейчас, подождите. Да, как сказано в 8 стихе, пусть съедят мясо в самую ночь, испеченное, с пресным хлебом горьким, с травами, пусть едят его. 구울 때에 하나도 버리는 것 없이 머리와 9절에 보면 다리와 내장을 다 불에 구워 먹으라 И 말씀합니다. вот если посмотрите 9 стих, то сказано, что съесть надо все испеченное на огне, включая голову и внутренности. 아침까지 남겨두지 마라. И 10 стих сказано, не оставляйте ничего, 남은 것은 다 불살라 버려라. но оставшееся все сожгите. 근데 이 고기를 먹을 때의 자세입니다. И вот потом вот это мясо надо все съесть. 고기를 먹을 때 어떤 자세로 먹어야 되냐? Вот когда кушаешь мясо, какое должно быть отношение, какая должна быть позиция внутренняя? 11절에 보니까는 허리에 띠를 띠고 발에 신 신고 손에 지팡이 잡고 언제 뛰어나갈지 모를 정도로 그렇게 먹으라고 이야기합니다. И вот в 11 стихе объясняется, пусть чресла будут припоясаны, обувь ваша будет на ногах и посохи в руках. Почему? Потому что не знаешь, когда нужно будет быстро выйти с этого Египта. 하나님의 구원이 언제 임할지 모른다라는 거죠. То есть, другими словами, мы не знаем, когда, в какой именно момент Бог спасет нас. 준비하고 있으라는 겁니다. Но другими словами, надо готовиться, быть готовым к любому моменту. 그러면 그날 밤에 어떤 일이 일어나느냐? И тогда в ту ночь что произойдет? 12절에 애굽 땅에 천사가 두루 다니면서 사람이나 짐승을 막론하고 애굽 땅에 있는 모든 처음 난 것을 다 죽인다라고 되어 있어요. В 12 стихе сказано, что в ту самую ночь ангел пройдет по земле египетской и поразит всякого первенца, от человека до скота. 중요한 것은 그 뒤에 나오지요. И самое важное в конце, вот тут написано, 애굽의 모든 신을 내가 심판하리라. «И над всеми богами египетскими я произведу суд». 애굽의 모든 신들을 박살냅니다. Другими словами, я буду судить, я разрушу всех богов 왜 египетских. 그러냐? Почему? 이 이스라엘 백성들이 어느 순간부터 애굽의 신을 의지하면서 거기서 풍요를 얻기를 원했어요. Почему? Потому что израильский народ, живя в Египте, они начали надеяться на египетских богов. И в какой-то момент они к ним обращались. 그래서 애굽 신을 완전히 박살낸 겁니다. Поэтому Бог, Он всех этих богов в Египте, Он их разрушит. 더 이상 애굽에 기대지 않도록. То есть Он сделает так, чтобы они больше не надеялись на Египет и на египетское. 이 피를 바를 때 어떤 일이 일어났습니까? И когда вот эту кровь прольют, что произойдет? 13절 말씀에 내가 애굽 땅을 칠 때 그 피가 너희 사는 집에 있어서 너희를 위하여 표적이 될지라 내가 피를 볼 때에 너희를 넘어가리니 재앙이 너희에게 내려 멸하지 아니하리라. И как сказано в 13 стихе, если я увижу кровь, пройду мимо вас, и не будет между вами язвы губительной, когда буду поражать землю египетскую. 피를 바를 때 모든 재앙이 물러갔습니다. То есть из-за этой крови все вот эти бедствия, они пройдут мимо. 이 6월절의 어린 양, 그 어린 양의 피는 곧 예수 그리스도의 피를 의미합니다. И вот эта кровь Агнца, о которой здесь написано, это и есть смысл кровь Иисуса Христа. 고린도전서 5장 7절 말씀에 보면은 우리의 6월절 양 곧 그리스도께서 희생되셨다라고 말씀합니다. 1 Коринфянам 5:7 сказано, Пасха наша есть Христос, заклан за нас. 6월절의 양이 누구냐? 그리스도라고 오늘 말씀에 분명히 말씀하고 있습니다. Что это за агнец, благодаря которому агнец, надо было его пролить его кровь? Это и есть Христос, о котором сказано в сегодняшнем месте Писания. 이사야 선지자는 이사야 53장에서 이 어린 양 대신 그리스도가 오실 것을 말씀하셨습니다. Вот в Исаии 53 главе с 5 по 7 стихи, вот здесь сказано о Христе, который придет в Израиль. 같이 읽겠습니다. Давайте вместе прочитаем.
Но Он изъявлен был за грехи наши и мучен за беззаконие наше. Наказание мира нашего было на Нем, и ранами Его мы исцелились. Все мы блуждали, как овцы, совратились каждый на свою дорогу. И Господь возложил на Него грехи всех нас. Он истязаем был, но страдал добровольно и не открывал уст своих. Как овца веден он был на заклание, и как агнец пред стригущим его безгласен. Так Он не отверзал уст своих. 예수 그리스도를 표현하면서 도수장으로 끌려가는 어린 양과 털 깎는 자 앞에 잠잠한 양같이 그의 입을 열지 아니하였다라고 예수님을 묘사하고 있습니다. То есть вот здесь идет пророчество об Иисусе, который пришел, и как вот этот овца был введен на заклание, и не отверзал уст своих, но до самого конца страдал. 예수님이 오실 것을 미리 준비했던 세례 요한도 예수님을 보면서 어린 양이라고 표현을 했습니다. И Бог для того, чтобы дать всем знамение о том, что этот Христос пришел, Бог послал Иоанна Крестителя. И когда Иоанн Креститель посмотрел на Иисуса, он так сказал: вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира. 보라 세상 죄를 지우고 가는 하나님의 어린 양이로다. Вот Иоанна 1:29 сказано: вот Агнец Божий, который берет на себя грех мира. 유월절의 어린 양. То есть это Агнец Пасхи, пасхальный 모든 Агнец. 저주와 재앙을 막을 유일한 해답 그리스도를 이야기하는 것이죠. Это Христос, ответ на то, чтобы остановить бедствие. 중요한 성경 구절이 하나 빠졌네요. Я пропустил один важный стих. 베드로전서 1장 19절입니다. 베드로전서 1장 19절. 1 Петра 1:16. 오직 흠 없고 점 없는 어린 양 같은 그리스도의 보배로운 피로 된 것이라. Вот здесь сказано: но, я прошу прощения, 1 Петра 1:19. Но драгоценную кровью Христа, как непорочного и чистого агнца. 흠 없고 깨끗한 1년 된 순양을 잡아라 이야기하셨죠. Вот мы же с вами прочитали, да? Агнец должен быть чистый, без порока, однолетний. 이 말은 죄가 없는 양을 이야기하는 거예요. Другими словами, вот этот агнец, он должен быть без греха, чистым должен быть. 원죄 없으신 그리스도. Христос, у которого нет греха. 흠 없고 점 없는 어린 양 같은 그리스도. То есть Христос, который как тот чистый, непорочный агнец. 이 그리스도의 보배로운 피로 말미암아 우리가 재앙을 물리치고 구원받는 겁니다. И через кровь вот этого Христа мы с вами можем разрушить грех и освободиться от бедствий. 우리의 구원하심이 어디에 있습니까? Откуда приходит наше спасение? 요한계시록 7장 10절에 구원하심이 보좌에 앉으신 우리 하나님과 어린 양에게 있도다 말씀합니다. Вот Откровение 7:10 сказано: восклицали громким голосом: спасение Богу нашему, сидящему на престоле, и Агнцу. 모든 저주와 재앙에서 구원할 유일한 이름 그리스도를 이야기하고 있는 То есть 것이죠. говорится о Христе, который является единственным путем для того, чтобы избавить от грехов и проклятий. 히브리서 9장 12절에 그리스도는 완전한 속죄를 이루셨습니다. И Евреям 9:12 сказано, что Он кровью Своей, Христос, приобрел нам вечное искупление. 더 이상 염소와 송아지를 잡을 이유가 없습니다. То есть нет больше причин проливать кровь козлов и тельцов. 염소와 송아지의 피로 하지 아니하고 오직 자기의 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어가셨느니라. И не с кровью козлов и тельцов, но со Своей кровью однажды вошел во святилище и приобрел вечное искупление. 히브리서 9장 19절에서 22절 말씀에 보면 마지막 22절에 보면은 모든 물건이 피로 말미암아 정결하게 된다 말씀하십니다. Евреям 9 глава с 19 по 22 стихи, вот, в 22 стихе сказано важное: «Да и все почти по закону очищается кровью, 피 흘림이 없은즉 사함이 없느니라. и без пролития крови не бывает прощения». 피는 곧 생명을 의미합니다. И написано в другом месте Писания, что в крови есть жизнь. 피를 흘렸다는 것은 죽었다라는 거예요. Но вот когда мы проливаем кровь, на самом деле это кажется как будто смерть. 죄에 대해서 죽으신 것입니다. То есть за грех человеку положено умереть. 그 그리스도를 믿는 우리는 그로 말미암아 살게 되는 것이죠. Но мы, наоборот, ожили из-за крови Христа, который за нас умер. 그래서 우리는 예수 그리스도의 피를 힘입으면 됩니다. Поэтому мы так говорим, что в крови Иисуса Христа есть сила, есть жизнь.
히브리서 10장 19절에 예수의 피를 힘입어 우리는 성소에 들어갈 담력을 얻었다 말씀합니다. И в Евреям 10 главе, с 19 по 23 стихи сказано, что мы кровью Иисуса Христа путем новым и живым можем войти в святилище. 예수님이 피를 흘리시면서 열어놓으신 그 길은 우리의 새로운 살 길입니다. То есть кровь Иисуса Христа стала для нас новым путем и живым к Богу. 애굽에 노예되어져 있던 그 상황에서 빠져나올 수 있는 길은 어린 양의 피를 바르는 것밖에 없었습니다. То есть путь Израилю выйти из египетского рабства был только один – это кровь Агнца. 애굽에 종되어 있던 그 상황 속에 죽음의 신이 찾아오는데 그 죽음의 신에서 벗어날 수 있는 길은 피를 바르는 것밖에 없었습니다. То есть израильский народ стал рабом в Египте уже вот-вот и приближался к смерти. И путь освободить их от смерти была кровь Агнца. 애굽은 우리가 살고 있는 세상을 의미합니다. И вот Египет подразумевается мир, в котором мы с вами живем. 애굽의 왕인 바로는 바로 이 땅을 지배하고 있는 세상 임금 사단을 이야기하는 것입니다. И фараон, который всем возглавлял в Египте, это и есть прообраз сатаны, который сейчас действует в этом мире. 결국 이 땅에 계속 있으면 죽음의 저주를 당할 수밖에 없습니다. И если жить вот в этом мире, в этой земле, тогда нет другого конца, как только прийти к смерти. 하나님이 거기서 우리를 건지시려고 유월절 어린 양의 피를 바르라 말씀하셨어요. И Бог, Он для того, чтобы нас вывести из вот этого мира, Бог сегодня говорит нам, вот возьми кровь Агнца. 하나님이 우리를 구원하시기 위해서 죄 없으신 예수 그리스도를 십자가에 못 박혀 죽이신 것입니다. Для того, чтобы нас спасти, Бог послал на крест Иисуса Христа, у которого не было ни единого греха. 그 피로 말미암아 우리는 정결케 되어졌습니다. И через вот эту кровь мы стали чистыми, мы осветились. 그 피를 믿는 자는 사망에서 생명으로 옮겨지는 И 겁니다. написано, тот, кто верит в кровь этого Агнца, тот перешел от смерти в жизнь. 예수님이 왜 오셨습니까? Почему Иисус пришел? 마가복음 10장 45절에 인자가 온 것은 섬김을 받으려 함이 아니라 도리어 섬기려 하고 자기 목숨을 많은 사람의 대속물로 주기 위하여 오셨습니다. Марка 10:45. «Ибо и Сын Человеческий не для того пришел, чтобы Ему служили, но чтобы послужить и отдать душу свою ради искупления многих». 여러분 인생에 코로나뿐만 아니라 앞으로 살아가는 인생에 많은 저주와 재앙이 임할 겁니다. Вот тот мир, в котором мы с вами живем, не только вот этот вирус корона, в будущем будет еще много различных бедствий. 저주와 재앙이 아니라 저주와 재앙이라 생각될 만큼의 문제와 사건들이 일어날 겁니다. Будет столько много бедствий и всяких происшествий, о которых мы даже себе представить не можем. 세상 사람들이 볼 때는 저주와 재앙입니다. И люди этого мира, когда смотрят на эти события, они думают, вот проклятия пришли, бедствия. 그러나 하나님이 이 문제를 주신 이유는 희망과 미래를 주기 위함입니다. Но Бог через вот эти происшествия хочет дать нам надежду и будущее. 그러면 우리가 어떻게 이 상황을 이길 수 있습니까? Тогда как мы можем преодолеть вот эти обстоятельства, в которых мы живем? 문제가 없을 수는 없습니다. Проблемы, они не уйдут. 그 문제에 대한 답을 가져야 됩니다. Но нам необходимо найти ответ на эти проблемы. 그게 바로 그리스도입니다. Это есть Христос. 어린 양 되신 그리스도의 피를 날마다 칠하시기 바랍니다. То есть надо проливать кровь вот этого Христа, который стал агнцем, пасхальным агнцем. 이 그리스도의 피 때문에 재앙이 우리를 범할 수 없습니다. И вот только благодаря крови Христа мы можем выйти из бедствий. 어린 양의 피를 바른 그 집은 이 죽음의 신이 들어가지 못하고 넘어갔습니다. То есть благодаря крови вот этого пасхального агнца, ангел, вот эта смерть, она не входила в дом, она проходила мимо этого дома. 그리스도 언약 붙잡고 날마다 그리스도로 충만한 우리를 사단은 절대 이길 수 없습니다. То есть сатана, он не может победить нас, который каждый день наслаждается и переполняется Христом. 어떠한 재앙도 우리를 무너뜨릴 수 없습니다. Никакие бедствия нас разрушить не могут. 그리스도만 붙잡으면 됩니다. Надо держаться только за Христа. 양을 잡되 각 사람이 먹을 수 있는 분량 따라 잡으라 이야기했습니다. Написано, возьмите ягненка себе, каждый по тому, как сможет сесть, каждое семейство. 그 말이 무슨 말입니까? Что это значит вообще? 배부를 정도로 잡으라는 거예요. То есть возьмите себе агнца такого, чтобы вы наелись. 각자가. Написано, каждый по семейству своему. 여러분 각자가 그리스도로 충만해져야 됩니다. То есть каждый из вас должен быть переполнен Христом. 아침까지 남겨두지 마라. 아침까지 남겨두지 마라.
То есть 고기를. написано, сделайте так, чтобы не осталось мяса. 어제 먹었던 걸 내일도 먹을 거라고 남겨두지 말라는 겁니다. То есть едим вчера, сегодня едим, все равно надо делать так, чтобы мяса не осталось. 어제 그리스도 붙잡았다고 오늘 안전한 것이 아닙니다. То есть не то, что вот я вчера поел Христа, вчера был Христос, сегодня уже не нужен. 날마다 매일 아침마다 우리는 그리스도 이름을 붙잡고 힘을 얻어야 돼요. Каждый день нам нужно держаться за имя Христа и получать силу. 그 그리스도의 피로 무장해서 가는 곳마다 칠해야 되는 겁니다. И поэтому вот эта кровь Христа, куда бы я ни шел, туда надо мазать это место кровью Христа. 여러분 가정과 여러분 직장과 여러분 가는 모든 현장에 그리스도의 피를 바르시기 바랍니다. Вот я желаю, чтобы вашу семью, вашу работу, каждое место, где вы находитесь, чтобы вы там мазали кровь Христа. 그 칠해진 피를 볼 때에 재앙이 그 재앙이 우리를 멸하지 못한다라고 말씀하고 있습니다. И вот эта кровь, она сделает так, что бедствия не войдут в то место, где помазана кровь. Такое слово было. 그 피를 볼 때 이 재앙이 그 집을 넘어가는 것입니다. То есть, другими словами, бедствие, вот этот дом, где есть кровь, пройдет мимо. 그리스도 붙잡게 될 때에 모든 저주와 재앙은 우리를 넘어가게 되어 То есть, 있습니다. когда у нас с вами есть Христос, тогда все бедствия, они проходят мимо. 그런데 그 시간을 지나고 보면 그것이 가장 우리의 인생의 축복의 시간이 되어집니다. И потом пройдет время, и в нашей жизни, где мы держались за Христа, потом придет еще лучшее Божье благословение. 피를 바르고 이 죽음의 재앙이 지나간 이후에 이스라엘 민족들은 애굽에서 해방되어졌습니다. Вот израильский народ, который помазали кровью косяки дверей, они вышли из Египта. 여러분 그리스도가 답입니다. Я так вам скажу, Христос – это ответ. 그리스도만이 이 재앙을 이길 수 있는 유일한 답입니다. Христос – это единственный уникальный путь и ответ, который может победить бедствие. 오늘 우리 찬양하기 전에도 우리 다 같이 그리스도 3직 고백했지 않습니까? Вот мы с вами до того, как прославляли, мы исповедовали с вами Христа, 3 должности. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. Ты, Христос, Сын Бога Живого. 그리스도는 하나님 만나는 길 되시며 오늘 나에게 하나님 만나는 길을 열어주십니다. Христос, Он является пророк, который открыл для меня путь встречи с Богом, и сегодня является для меня путем встречи с Богом. 그리스도는 죄와 저주에서 해방을 주시며 오늘 나에게 죄와 저주에서 해방을 주십니다. Христос, Он освободил меня от грехов и проклятий, и сегодня освобождает меня от грехов и проклятий. 그리스도는 사단을 이긴 왕이 되시며 오늘 나에게 사단을 이길 권세를 주십니다. Христос, Он есть царь, который победил сатану, и сегодня дает мне власть побеждать сатану. 오늘 Сегодня. 매일 그리스도를 붙잡아야 돼요. Желаю, чтобы вы каждый день держали за Христа. 고기를 남겨두지 마라 그랬어요. Сказано, не оставляйте мясо на потом. 남은 것은 다 불태워버리라 그랬어요. Даже если останется, сжигайте его. 어제 내가 그리스도를 충만했다고 오늘 내가 또 충만하냐? 아닙니다. То есть, не то, что вчера я наполнился Христом, сегодня можно не наполняться. 이 고백을, 이 그리스도 3직에 대한 고백을요, 매일 매순간 하시기 바랍니다. Вот я желаю, чтобы вот это исповедание Христа, 3 должности, вы исповедовали в каждый момент, когда у вас есть возможность. 아침에 일어나서 고백하시고요. Вот утром встаете, исповедуйте. 직장에 가서 이 고백을 하시기 바랍니다. Вот пошли на работу и исповедуйте. 그리고 집에 돌아올 때 집에서 또 하시기 바랍니다. И вот вернулись домой, там исповедуйте. 잠자리에 들기 전에 또 고백하는 거예요. Вот есть время чуть-чуть сели отдохнуть, и так исповедуйте. 이 믿음의 고백이 이 피를 바를 때에 죽음의 재앙이 우리를 넘어가게 되는 것입니다. То есть, когда вы будете так исповедовать, когда вы будете вот так вот мазать кровью Христа, тогда бедствия, они не смогут войти в вас. в ваш дом. 날마다 그리스도로 충만하시기 바랍니다. Желаю, чтобы вы каждый день были переполнены Христом. 날마다 그리스도 고백하시기 바랍니다. Желаю, чтобы вы каждый день исповедовали Христа. 그리스도가 나를 지키실 것입니다. Христос защищает меня. 승리하시길 주의 이름으로 축원합니다. Благословляю вас именем Иисуса Христа, что вы побеждали. 하나님 감사합니다. Бог Отец, благодарю Тебя. 우리에게 저주와 재앙에서 살 길을 열어주심을 감사드립니다. Спасибо Тебе за то, что Ты открыл нам путь, как нам освободиться от бедствий и проклятий. 유월절 어린 양의 피를 바를 때에 재앙이 들어오지 못했던 것을 봅니다. Господь, спасибо за то, что Ты сделал так, что мы теперь видим, что кровью пасхального агнца мы можем превзойти все бедствия. 날마다 그리스도로 충만케 될 때에 어떠한 저주와 재앙도 우리를 무너뜨릴 수 없음을 믿습니다. Господь, мы верим, что каждый день, когда мы будем преисполнены Христом, никакие бедствия, они не войдут в наш дом. 날마다 그리스도로 충만하고 날마다 그리스도 고백하며 날마다 그리스도
누리는 그러한 증인들 되게 하여 주옵소서. Господь, сделай нас свидетелями, которые каждый день будут наполняться Христом, исповедовать Христа и наслаждаться Христом. 예수님 이름으로 기도합니다. Именем Иисуса Христа молюсь. 아멘.